Так, палатка Р-34, поселок Дикаски, Курчевский район. Температура минус 7, минус 8, а вот ветер 6, порывы до 16. Ну что, тут, по-моему, вообще без порывов, просто 16, до 16, просто 16 градусов, 16 метров лупит. Вот так вот она у меня стоит. Включил свет, чтобы было видно. Снимаю на телефон.